Це весна і програма мандрівник. Сьогодні розповім тобі про мусульман, але мандрівок до Турції чи Арабських Еміратів не буде. Погуляємо з землями Свердловського району. Тож пішли зі мною на нас чекають дуже цікаві гостинні люди. Наша мандрівка у світ ісламу розпочиналася з дощу. Така вже неврівноважена цього року видалася весна із холодом та вітрами. Та чи завадять погодні примхи і цікаві подорожі? Запитаєш, чого саме Свердловський район. Так вже сталося, відповім тобі я, що цей край за кількістю різних етносів, що проживають на одній території, нагадує міні-СРСР. На початку 50-х років минулого століття на Донбасі розпочинається активний період повоєнного відновлення вугільної промисловості. З усього СРСР на схід України за комсомольськими путівками прямують тисячі юнаків та дівчат. Під час цієї вугільної міграції Свердловські регіони заселили представники багатьох національностей колишнього СРСР. Для нас іслам починався зі свердловської мечеті. Де вона здивована запитаєш ти, бо в кіно звик бачити величезні будівлі із мінаретами. А не завжди так буває, знову відповім тобі я. Свердловський будинок Аллаха, як називають мечеті правовірні мусульмани, причаївся серед інших одноповерхових будівель. Екскурсію місцем зборів свердловських мусульман нам обіцяли провести голова мусульманської громади Аль-Іхлас Саїд Бахтігозін та імам місцевої мечеті Кайбулін Шарівджан. Перше, что кидается в око, когда переступаешь по рюкзаку местной мечети, это надпись арабскую. Подобные надписи при входе в каждую мечеть. Мусульмане, если уже на то пошло, мусульман должен эту, эту молитву должен знать на память. Ну, просто как подсказка, как шпаргалка сделали это. Мухаммад пророк, он сам араб, и поэтому Коран был на арабском языке. И по настоящее время тот... Коран, который был не послан пророку Мухаммеду, он, там не изменилась ни одна запятая, ни одна буква. Все люди в мире, будь они англичане, будь они французы, на молитвах оригинал должны читать. А так перевод, он как бы значимый человек? Английский на французский. Да его перевести не поможет. Вот это, это вот называется Михраб это направление на Кабу. Все мусульмане. Молитву завершають, направляють лицо кабі. Каабою називають мусульманську святиню, будівлю кубічної форми, що розташована на внутрішньому подвір'ї, забороненої мечеті в Саудівській Аравії. Під час молитви Кааба слугує орієнтиром. До неї правовірний повертає своє обличчя. У нас на Україні це направлення на юг. На юг у нас на, на Україні. Это самый первый дом в мире, самый первый дом в мире, это есть Каба. Дом Аллаха. Вот это Мимбар. Это вот когда пятничная молитва, имам становится, чтобы он как-то выше был, чтобы его могли видеть все прихожане. И он становится... Встань, покажи. Вот он становится Имам и читает проповедь. И начинает рассказывать. Проповедь каждую пятницу. Вот сегодня тоже пятница, и сегодня в час дня тоже будет пятничная молитва. Это у христиан воскресенье, считается. Это день ну, выходной, праздничный. А у нас пятница мусульман. Когда человек, мусульманин, услышал призыв Азан, призыв к молитве, значит, он где бы он ни находился, он должен бросать все свои дела. Ну, имеется в виду, что торговые дела. Те, которые он может. Если на производстве, конечно, сейчас наше время, то это уже другой вопрос. Но если есть возможность у него, если он сам руководитель производства, то он может оставить и сказано в Коране, что это лучше будет для того человека, который, значит, если вы придете на пятничную молитву, потому что каждый мусульманин, это его обязанность. Для женщин там комната тоже отдельно должна быть. Я объясню, почему некоторые говорят, что это дискриминация, дискриминация. тут никакой дискриминации нет. Потому что, во-первых, человек, когда становится на молитву, он обращается к Богу. Он должен думать о Боге. А если представьте, стоит, сидит рядом молодая девушка. Он будет о ком думать о Боге или об этой девушке. И для того, чтобы не искушать, женщины, девчата, они находятся отдельно, в отдельной комнате. И у нас же... Ж когда мы молимся, мы совершаем поклон. То есть вот сначала мы так стоим, читаем Коран, потом мы, сначала поклон поясной, а потом идет земной поклон. Вот так вот. И представьте себе, если мы совершаем земной поклон, и впереди нас будет женщина сидеть, делать, совершать поклон, это будет что? Это будет что? Будет мужчина заглядывать на женщину, а не думать о Боге. А вот еще положение в исламе относительно женщин. Да у Мухаммеда пророка спросили, кого после Бога должен любить человек. То мать сказал, а потом, он опять сказал, мать. И три раза сказал мать, а потом отец, отца. То есть женщина, мать, она прежде всего мать. Значит, человек должен любить мать в первую очередь. И должен ей поклоняться, на втором месте после Бога. В исламе мужчина зарабатывает, женщина должна воспитывать детей, находиться дома, не должна работать. Но это не означает, что ей запрещено работать. Нет, просто для того, чтобы семья была благополучна, чтобы было все в семье хорошо, женщина занимается воспитанием детей, мужчина зарабатывает на жизнь, на себя и на семью мне человеку впервые сталкивающимся с исламом, ну, приходилось слышать, во многих странах к женщинам и приговоры жестче, и, та же паранжал. Когда Расул Аллах сказал, Аллах сказал ему, скажи женщинам, пусть они подтверждают свои зубы, пусть они одеваются, закрывают волосы, лицо открыто, может чуть-чуть валь для нежности, как одежда такая у женщины, вот такая, не обтягивающая, не облегающее, не просвечивающее. Это все сказано Пиева. Все. Паранжи как таковой закрыть лица. Так. Ни в суне то есть его там, ни в коране, нет. В любом законе есть перегибы. Поэтому, опять-таки, люди мы, законы пишут, допустим, божественные законы пришли для всех людей. А уже люди потом его воспринимают, один человек его так воспринимает, другой так. Но ну, а в основном, что мы, лицо можно чтобы человек видел и вот запястье аурат женщины и ниже ниже щикола тоже можно быть открыто а остальное все должно быть закрыто это опять для чего для того чтобы мужчин не соблазнять. Не міг я не запитати й про піст. Тим більше, що ти дивишся оце моє послання в страстну п'ятницю. Отже, мусульмани теж постують. але їх піст відрізняється від православного. Ти вже відпостував, а мої співрозмовники тільки готуються до обмежень. В ісламі є місяць Рамадан. це місяць поста. це раз в году у нас мусульманський календарь на 11 днів, коротше сонячного календаря. Тому цей місяць. поста, он каждый год движется на 11 дней вперед. И получается, в этом году это будет 1 августа начало. И он, он длится ну, 29-30 дней. Чем отличается пост мусульманский от других постов? В мусульманском посту, значит, нельзя в светлое время суток, от рассвета до заката, нельзя ни есть, ни пить. И нельзя заниматься любовью. В светлое время суток. Ну, конечно, нельзя сквернословить, это, там, ругаться и так далее. Это уже, это как обычно, любому мусульманину, любому проверному этого нельзя делать. Дело в том, что пост – это есть и душевное отрасли, духовные очищения. Человек должен своими мозгами сознать, как трудно быть голодным. Есть люди очень голодающие. Всю жизнь там полуголодные живут, в странах. Знаете, вот это есть. Якщо чоловік и і постил партію, в этом человек должен больше уповать на владу, больше молиться, больше просить просідки. На цій високій ноті покидаємо мечеть та прямуємо до медвежанки. Село з такою романтичною назвою може легко змагатися за звання інтернаціонального поселення. Тут живуть представники багатьох національностей, та сьогодні нас цікавлять курди.